искушение духовного руководителя. Многие из нас мы думаем, что если человек, я тоже раньше думал так. Я думал, что если человек уже сильный в духе, если он проповедник такой, особенно если Бог так часто говорит через него, использует его так, я думаю, что у него нет искушения, серьезно. Человек, как он у него может быть искушение? Он уже 40 лет верующий. При этом каждый день Бог говорит через него, у него не может быть искушение. Оказывается, что это неправда. Очень часто у лидеров даже больше искушения, чем у простых граждан. Это прихожан. Да, это так. То есть некоторые типичные искушения, которые приходят, которые дьявол просто специализируется в этом направлении. Если ты лидер, если ты несешь служение, дьявол имеет назначенные бесы, какие-то направления, несколько направлений. И когда вы слышите, что какой-то проповедник или кто-нибудь духовный, служитель Божий падал, это будет один из этих 3 пунктов, которые я вам дам сегодня. Это обязательно какой-то из них. Вы слышите меня? И поэтому ты не можешь думать, что ты острахован от всех этих вещей. Ты можешь думать, что ты острахован от 2 или 3, но вообще-то Библия говорит, тот, кто думает, что он стоит, пускай смотрит, чтобы не упасть. Амин. Поэтому нам надо это знать. И ты будешь знать, с какой стороны дьявол вообще уже начал тебя атаковать из этих вещей. Первое, самый распространенный источник падения духовных руководителей. Это падение через противоположное поле. Искушение секса, можно так говорить. Искушение женщины или мужчины. Вы все помните, конечно, историю Самсона. Так? Самсон был очень помазанным человеком. Это прообраз. Это просто должен что-то нам сказать. Тем больше ты помазан, есть просто бес, который называется прелюбодеяние или блуд. Который дьявол просто может тебя послать. Это, если ты будешь иметь чуть-чуть слабую сторонку, скрытые грехи, дьявол тебя даст по-крупному. Это как он дал это Самсону. Самсон был очень помазанным. Вообще, его помазание было настолько сильное, что его помазание не было просто для одной церкви, или для одного региона, или одного города. Помазание, которое было на нем, было на то, чтобы спасти целое государство. Бог его призвал, помазал ему. Вы знаете, что такое Самсон, да? Что он сильный человек, да? Вот. Что он голыми руками разорвал льва, допустим. И, 1000 человек сам один справится с ними. Почему у него такая огромная сила? А он думал, он не заметил, что эта сила была дана не ему, не для себя. Но эта сила была дана сверх этого. Эта сила была дана ему, чтобы он, вообще, помазание, которое было на Самсона, было помазание целого государства, целой страны. Бог дал ему силу, чтобы освободить не только себя и свою семью, но чтобы освободить целое государство. И несмотря на это огромное помазание, мы можем считать просто Судьи. Книга Судья, 14 глава, с 5 по 7 стихи, я буду читать. И пошел Самсон с отцом своим и с матерью своей в Фим-Нафау. И когда подходили к виноградникам, Фим-Нафанским, вот молодой лев, рыкая, идет навстречу ему, и зашел на него Дух Господень, и он растерзал льва, как козленка, а в руке у него ничего не было, и не сказал отцу своему и матери своей, что он сделал. И пришел и поговорил с женщиной, и она понравилась Самсону. Ведь он понимает, Самсон знает, что это прелюбодеяние, чтобы идти просто так гулять с женщинами. Но представляете себе, у него было такое помазание, он только что пошел, он только что разорвал льва, и тут же он совершает прелюбодеяние. Тут же, следующий стих сразу. Амин. То есть, что это значит? Это значит careless, это значит
неосторожность, бдительность. Это очень опасная ситуация. Но даже после этого случая, на нем еще осталось помазание. Аминь. На нем он подходил, я знаю, что... давайте посмотрим 16 главу. 16 стиха по 21 стих. До этого было такой случай, это 15 главе, вы можете читать, что он только что был проституткой. После первой проститутки, это была его слабость, женщина. Он пошел, у него еще был помазание. И он пошел к другой женщине. Как он не был женат на нее, родители не согласились, но он пошел к ней. И он вышел от нее. И тут выходит целый город, 1000 человек. Он бил их. Он взял даже целую крепость на плечах. И на спине, и ворота. Целые ворота, огромные ворота. Он только что вышел в это время с постели, проститутки. А у него еще был помазание. Поэтому я говорил вам, что человек не падает с одного раза. Видите? Вроде бы он еще сохраняет помазание. Но если ты не разберешься со своими слабостями, то твоя слабость разберется с тобой. Видите? Бог, он милостливый Бог. Допустим, его слабость была, скажем так, в его глазах. Алло? Его слабость была в его глазах похоть, вожделение. И ты можешь смотреть один раз, но лучше не дойти до такого, чтобы продолжать смотреть, пока ты не раздевал ее. Или его. Лучше, чтобы... Короче, он не мог это делать. Он не мог себя дисциплинировать в этом направлении. И давайте посмотрим концовку жизни. Кто-нибудь читайте, пожалуйста, 16 стиха по 21 стихи, 16 глава. И как она словами своими тяготела его всякий день и мучила его, то душа его тяжело стала до смерти. И он открыл ей все сердце свое и сказал ей: бритва не касалась головы моей, ибо я Назарей Божий, от чрева матери моей. Если же остричь меня, то отступит от меня сила моя, и я сделаюсь слаб, и буду, как прочие люди. Далида, видя, что он открыл ей все сердце свое, послала и звала владельцев филистимских, сказав им: идите теперь, он открыл мне все сердце свое. И пришли к ней владельцы филистимские, и принесли серебро в руках своих. И усыпила его Далида на коленях своих, и призвала человека, и велела ему остричь 7 кос головы его. И начал он ослабевать, и отступила от него сила его. Она сказала: филистимляне идут на тебя, Самсон. Он пробудился от сна своего и сказал: пойду, как и прежде, и освобожусь. А не знал, что Господь отступил от него. Филистимляне взяли его и выкололи ему глаза, привели его в Газу и оковали его 2 медными цепями, и он молол в доме узников. Спасибо. Давайте я вам расскажу, потому что вы лидеры, я буду вам говорить открыто, хорошо? Потому что я не заинтересован, чтобы вы имели такие проблемы в будущем. Эти вещи, искушения, все эти искушения, которые я буду говорить сегодня, все абсолютно, не только секс, но со стороны секса, все они начинают с малого. Допустим, в его случае это началось похоть. Иисус говорит, что если кто вожделением посмотрит на... Давайте посмотрим. От Матфея 5, да? 27 по 29 стихи. 5 глава. Вы слышали, что сказано древним: не прелюбодействуй. А я говорю вам, что всякий, кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействовал с нею в сердце своем. Если же правый глаз твой заблазняет тебя, верь в его и сбрось от себя. Ибо лучше для тебя, чтобы погиб один из членов твоих, и не все тело твое было ввержено в гению. Допустим, тут вожделение, это похоть, это идет с глаза, да? Это была проблема Самсона. Он не мог делать без женщин, он смотрел на них и влюблялся, и прелюбодействовал с ними еще в свои глаза или в своем сердце. Короче, мы определяем его проблема. Проблема с похотью — это глаза. Иисус говорит: если твои глаза соблазняют тебя, это значит выколи. Лучше, чтобы ты был слепым и попал в Царство Божие, чем иметь 2 глаза
и ти в ад. Но я вам скажу, до этого, до ада, что происходит обычно. До того, как попасть в ад. Если вы, конечно, тоже слышали то, что пастор Саша читал, или 16 глава, 16 стиха по 21 стих. В 21 стихе, потому что Самсон отказался справляться со своей слабостью, потому что он отказывался выколить его глаза, его враги выколили его для него. Его враги выколили ему глаза, помогли ему. Короче, вы понимаете, что я говорю? Что если у тебя есть одна слабость, ты знаешь, что это у тебя слабость. Пока ты только один знаешь об этом. Пока это известно только тебе и Богу. Сделай все, чтобы избавиться от этого. Если тебе надо поститься, постись. Это не обозначает, конечно, что поставь там нож и веруй, конечно. Это имеется в виду просто, что делай что-нибудь, разреши эту проблему. Короче, потому что пока это известно тебе и Богу, сделай что-нибудь об этом. Сделай что-нибудь. Может быть, тебе надо будет пойти к кому-то, исповедовать кому-то, который старше тебе в служении, помолиться, молитва освобождения для тебя, быть свободным. Или тебе надо будет поститься и молиться об этом, что Бог тебя освободит от этого. Или что-нибудь, сделай что-нибудь, чтобы освободиться. Вот, потому что если ты не сделаешь что-нибудь, если ты не справляешься, и если ты не уничтожишь эту проблему, эта проблема тебя уничтожит. В конце концов. Он не выколит его глаза, и ему выколили, его враги выколили ему глаза. Такими самыми глазами, которые он влюблялся в женщину. Это позор. Заметьте это. В этом данном случае, в этом грехе, это самый распространенный грех. Я был недавно в Запорожье. Я вам просто хочу это рассказать по секрету. Я понимаю, что пастор, я всегда это говорю, что мы как пастора, да, мы не имеем, потому что, вы знаете один факт, что женщины, они влюбляются ушами, как люди говорят. И пастор по роду нашей деятельности. Мы всегда говорим. А когда мы говорим от сердца к сердцу. Мы говорим сердце. И женщины, потому что они влюбляются ушами. Очень часто они влюбляются в пасторей. И это нормально. Это может быть преимущество. Но ты не должен это привести в плоть, на плоской уровне. Hello? Человек не должен это перенести на плоской уровень. Если мои члены, или если твои члены влюблены в тебе, это хорошо, это у тебя преимущество, у тебя не будет бунта, у тебя будет только восторжествование и так далее, это будет хорошо. Но если ты эту любовь примешь как эрос вместо агапы, вот в том проблема. Если ты хочешь реализовать эту любовь на физическом уровне, а это то, что люди путают в мозгу, это то, что, дьявол, это где дьявол их люди речат обычно. И, короче, с пасторами это есть, не только с пасторами, с проповедниками, это самое известное, самый опасный грех. Это самый, щепетильный, или как вы говорите, распространенный, откуда люди падают. Потому что они говорят. Женщины слушают, говорят, вау, это человек. Они не знают, что они слушают, он может быть не так дома. Они слушают его помазание. И он не совершенный, как он выглядит. Я не совершенный, как я выгляжу. Это помазание Божье. И потому что я говорю слово Божье, которое совершенно. И ты даже вон, ты влюбляешься в проповедника. Но ты должен знать, как контролировать это. И проповедник сам должен знать, как это контролировать. Допустим, это беда, дьявол просто нападает сейчас очень сильно на церковь Украины. Я вам приведу несколько примеров. Вы поймете, что это правильно. Это так. Днепропетровске. Там самая большая церковь там. Это твой знакомый, пастор там. Он закончил библейскую школу, хороший парень, перспективный. Он женат, у него есть дети. Он влюбился и начал жить женщиной, лидером группы прославления в его церкви. Пастор сам. Никто не знал об этом. Он уже живет, наверное, год или 2 года, они живут вместе. Пастор, вы говорите, что это ужасно.
Для него тоже, он думает, он тоже учил, он учит, что это тоже ужасно. Но дело в том, что когда бес приходит, я говорю, что не дайте место дьяволу. Если ты дашь ему 1 сантиметр, он пойдет 1 километр. Он объедает тебе полностью. Видишь? Поэтому я говорю, если ты видишь, что эта слабость есть в чем-то, справляйся быстренько. Это мы говорили, я буду вам говорить, откуда они начинаются. Ты должен работать с собой, над тобой во время. Эти люди, есть люди, которые жили без этих грехов. До того, как они стали пасторами. Вы думаете, что это ужасно. Они тоже сами реагировали, как вы. Но когда человек является лидером, особенно пастором, вы не представляете себе уровни атаки или степени атак, которые идут на них. Вы просто не представляете. Тем, я вам скажу какой-то факт. Тем больше ты подвигаешься в духовный мир, тем сильнее бесы, которые дьявол назначает на тебе. Поэтому ты должен всегда, постоянно себе поддерживать, очень быть сильным. И поэтому молитва за лидеров очень тоже важна. Вот. И он был настолько связан этим грехом, что когда его жена поймали вместе. И когда они вынесли это в церковь, он говорил, что, потому что она тоже не способствовала. Жена у них, наверное, были какие-то внутренние интриги в дома. И это толкнул его на это. Он говорит, это ты виновата. И все. И он отказался. Он был настолько связан бесом. Потому что он вовремя не признался. И не подошел к кому-то, чтобы помолился за него за освобождение. Потому что он сам в этом случае уже не мог себя освободить. Поэтому Библия говорит, что каждая душа должна иметь вещи стоящие покрытие. У каждого человека должна быть кто-то, который выше него. Если вы, давайте будем говорить открыто с вами. Если у вас будет эта проблема, или любая другая проблема, из которой мы будем говорить, это искушение, которое мы будем говорить, если у вас есть, или у вас, не дай Бог, будет атака в этом направлении, у вас есть пастор. Поэтому я пастор этой церкви. Один на один, подойдете ко мне, мы должны освободить вас, пока дьявол вас не вынесет, как трапка на весь Киев. Потому что это так заканчивается. Поэтому лучше, они стеснение удерживают людей. И стеснение, наверное, его удержал. И когда это уже все было известно, ему уже было все равно. Он не мог порваться с ней. Церковь, так называемая церковь, еще существует сейчас. Они говорят, мы разошлись, и у него осталось из 500 человек, только 30 человек. Только 30, потому что церковь разошлась. Церковь же знает истину, он же учил их. В том же самом городе. Один человек, директор библейской школы, американец, миссионер, 5 детей у него есть в семье, по-моему. Жена, хорошая жена. Они вместе приехали, американцы, миссионером. Он был директором библейской школы, а потом начал второй библейской школы. И он начал церковь, директором школы и церкви одновременно. Он у него была переводчица, девушка. Я знал эту девушку, она из Беларуси, и она ходила в церковь, где я учил, когда я был в Беларуси там. Она была молодая, она только закончила школу и 17 лет. Я уже была 19 лет, когда это случилось. Она жила с ними дома, как, переводчица. И, короче, человек, взрослый человек, может быть, ему 40 лет или 38 лет. И он влюбился, я не знаю, влюбились или как. Но они парли в грек, прелюбодеяние, или блуд, с этой девушкой. И никто не знал об этом, они жили вместе. Он оставил семью, 5 детей, в чужой стране. Он начал путешествовать, проповедник, директор библейской школы. Начал путешествовать в Америке, ездить с переводчицей. На острова ездить с переводчицей. Когда это стало все известно, он не мог оторваться. Это дьявол, насколько его зубами уже держит, не мог освободиться. Сексуальный грех. В одном городе. Один сначала упал. Это американец сначала упал. В газете все было написано. Потому что один грех всегда тянет за собой другие. А потом еще у него были масса других. И тот пастор, он тоже уже жил в грехе в это время. Он слышал, он знает, что его друг упал. Он все равно продолжал. Он не покажет, потому что он уже не имеет силы рассказать об этом. Потому что он не мог подойти к кому-то.
Janko, yes, такой город, Janko, да? Есть пастор там. То же самое. Он упал в блуд. И начал жить женщина. А он женат, So, по-моему, женатая женщина тоже. В церкви. В Запорожье, один пастор тоже там. У него самая большая церковь была. Одни церкви там. Он тоже женат. Даже мать жены тоже работала в церкви. Она была администратором церкви. Он пастор. Тоже влюбился в лидера группы прославления. Почему-то группа прославления, я не понимаю. Но я думал, что я понимаю, почему это так. Группа прославления, потому что обычно они на сцене светят. И рубим. Да. Когда люди говорят, когда люди очень часто выходят на сцену и поют, смотрите на меня, я красивая сегодня, ибо я... Вместо, чтобы они сказали, люблю тебя, смотрите на меня, я такая красивая. Не, конечно, не. Поймите, конечно. Поймите, что они так, конечно, не говорят. Но у них... Да. Но внутри... Это то, что... Да. Они поют одни слова, а на самом деле внутри, это они это, чтобы вы видели. Да, бывает так. И дьявол видит такие ситуации, он посылает бес. И он знает другого человека, который всегда... И он тоже ему бес. Пак! Зашли. Когда их нашли, слава Богу, у него был кто-то над ним, его вызвали. Это пастор Гащенко, который был, вызвал его, разговаривал с ним. Что ты делаешь? Ты не знаешь? Он говорит, что поделаешь? Люблю ее и все. Короче, он потерял свою церковь, потерял все, что он имел. Вообще, они отпадают. Убежали с этой девушкой. В Одессе, допустим, там есть пастор и папа. Они оба были в пятидесятнической церкви, они начали хорошую церковь. Тот пастор только что закончил школу в Упсалу, это Швеция. И приехал таким помазанием, и знание. И еще не год после библейской школы упал в грех членом церкви. Пастор начал жить членом церкви. А потом его папа, который это видел, взял контроль у него. Взял, слава Богу, что у него папа, он тоже проповедник. Он начал быть пастором в Одессе. Еще год не прошел, он тоже упал в грех. Уже папа тоже. В одной церкви. Другую женщину, конечно, более другая, старшая, наверное. Представляете себе, что творится? То, что я рассказал вам, это должно вам подсказать, что это все не случайно, что это не может быть слабость человеческая просто. Это не просто слабость человеческая, это дух нечистоты, который атакует людей. Это есть бес, который дьявол назначает, чтобы просто бороться против мужей Божьих и жен Божьих. И я знал такие женщины тоже, я могу вам рассказать, я говорю о мужчинах, я могу вам рассказать о женщинах. Я знал женщины такие, которые есть лидеры домашней группы. И, приходят на встречу в домашнюю группу, их подчиненные, лидеры домашней группы. Они приходят, к ним ходят, как вам всем ходят в домашнюю группу. И вместо, чтобы она учила, это не начинается сразу. И которые они падают в грех вместо членами домашней группы. И так далее. Такие просто слишком грязные, и слишком грязные говорит о таких вещах. И вы не можете смеяться, потому что Библия говорит, кто думает, что он стоит, пускай будет осмотрительно, чтобы не упасть. Молитесь и бодрствуйте. Мы все должны молиться и бодрствовать. Ты не думай, хорошо, может быть, это не твоя слабость. Может быть, ты никогда не упадешь в это. Но есть другие искушения, которые идут на лидера. И это не потому что ты плохой.
Многие из этих ребят, они никогда не грешили, даже до уверования. Многие из них даже никогда не попали в подобный грех, даже до уверования. Но когда они стали лидерами, атаки усилилось, а их молитвенная жизнь, ослабилась, или у них не была поддержка молитвенная, которая нужна, и дьявол очень такие случаи. Аминь. И можно рассказать такие много маленьких случаев в церкви, которые, я рассказал вам только о таких крупных, да? Потому что дьявол заинтересован, конечно, больше, чтобы крупные деревья упали. Потому что если маленькая трава падает, трава, это не заметно никому. Но когда деревья падают, это очень много шум. И еще берет с собой очень много урон вокруг. Поэтому дьявол заинтересован атаковать именно лидеров. Поэтому будьте осторожны в этом направлении. Но я вам скажу, каким образом вы можете себе помочь, как освободиться, как избежать таких вещей. Во-первых, это не начинается крупным грехом сразу. Это так не бывает. Так не бывает. Допустим, одна женщина, я был в другой церкви недавно, она говорит, я не могу подожди, я из верующей семьи, мне 35 лет, и я не могу подойти к своему пастору, но я хочу тебе рассказать это, помолись за меня. И она начинает бить святое, меня изнасиловали. Я говорю, это ложь, тебя не изнасиловали. Да. Но это женщина, которая очень евангелизирует мужчину. Ты встречаешься с мужчиной один слишком долго, и дьявол просто войдет и приберет вас обязательно силой. Но есть предусловие к этим всем событиям. Первое, то, что мы смотрели, это похоть. Если у тебя похоть уже, как у Самсона, это опасно. Делай что-нибудь об этом. Если ты уже не сможешь ничего делать об этом. Что такое похоть, вожделение? Это значит, ты видишь женщину или мужчину, и ты уже, ты уже прелюбодействуешь этим человеком в своем сердце. Это опасно, и тебе надо освободиться от этого. У меня есть кассеты, мы проповедовали об этом, как одержать победу над чувствами и мыслями. Я думаю, что это поможет вам. Но если это уже не поможет, вы должны подойти к кому-то из лидеров или ко мне, чтобы помолиться, мы с вами освободиться. Это с одной стороны. С другой стороны, какая еще проблема именно секс? Проблема секса. В том, что многие лидеры имеют проблемы, тоже, я говорю, это начинается с маленькими проблемами. Либо вожделение ока, либо мастурбация. Это народе, вы называете здесь анонизм. Если у вас проблема анонизма или мастурбации, это тоже грех. Это тоже нечистота, сексуальная нечистота. И многие из вас, потому что вы не женаты или вы не замужем, вы таким образом удовлетворяете себя. И это пойдет больше этого. Дьявол вас будет обманывать, что мастурбация никто не будет знать, может быть, это еще не доказано, что это грех и так далее. А потом с этой стадии он тебя привлечет еще в хуже стадии. И ты не будешь знать, когда это произойдет. Поэтому это начинается с мелочами. Допустим, я вам расскажу историю о Джимми Сваггарте, наверное, вы слышали. Он был спасен еще с 11 лет. Верующий, с 8 лет, по-моему. Он был крещен с 11 лет. 8 лет был верующим. То есть вроде бы у него нету, он даже не жил с женщинами, до того, как он стал проповедником, женился и так далее. Но у него была проблема в его жизни, которые многие не заметили. Не могли даже догадаться. Он любил смотреть порнографические фильмы и книги. Тайно, чтобы никто не видел. Если у вас есть эта проблема, это есть предусловие. Маленькие вещи, которые приводят к таким огромным. Дьявол его не трогал, пока он не стал самым первым евангелистом мира. Он был самым сильным евангелистом мира вообще. В 80-е годы, начало 80-е годы. Он был самым сильным проповедником. Дьявол его пропустил. Но как только что он стал всемирно известным, теперь был шанс. И он упал, весь мир услышал. Я даже не слышал о нем, потому что я был неверующим. Я не слышал о нем вообще, до его падения. Но как только что он упал, я сразу услышал о нем. Представляете себе такое? Даже русские здесь, я по телевизору здесь слышал о нем. Представляете? Потому что
on, diabo тебя не возьмет, пока ты еще на стадии мастурбации или порнографии. Дорогие мои, давайте будем что-то делать с нашими глазами или с нашими желаниями, пока наши желания не разобьются с нами. Алло? Если ты что-то не сделай против, если ты что-то не сделай об этом, у меня была такая проблема, я уже был верующим. Это правда, я говорю вам. Я уже был верующим, и я знал, что Бог меня призывает на служение. И я говорю: Господь, я не начну служение, если ты меня не освободишь от этого греха. Потому что я понимал, что всю жизнь ты всегда будешь видеть кого-то, кому тебе нравится, you know. Если ты имеешь власть над похотью, глаз, Йоши, если ты освобожден от мастурбации и анонизма, ты можешь смотреть на девушку красивую, ты можешь любить человека и не попасть в грех, зависимость от этого. Ты можешь просто благодарить Бога за него и просто уйти от этого. Но если ты не свободен, если ты не имеешь контроль над своим чувством, дьявол тебя будет доставать очень крупно, очень серьезно. Ты будешь просто мучиться. И вы понимаете, если вы занимались мастурбацией или что-нибудь, самое худшее в этих вещах это чувство вины, которое вас будет следовать. Но это еще мало, потому что дьявол ждет время, чтобы вас толкать в более крупный грех. Аминь. То есть, порнография, и когда он упал, даже это его братья, верующие, потому что он занимался очень много критиками. Он критиковал всех. А люди верующие, которые он критиковал, они тоже решили его тоже отомстить каким-то образом. Они начали, они нанимали, по-моему, проститутки, чтобы его уловить. 2 года проститутка следовала за ним. И уловила, конечно, в конце концов. Уловила его. И они снимали это все видео. Знаешь, что дьявол делает? И я слышал, что это верующие это организовало. И они показали это по всему миру. Вау! Джимми Стрейгер, евангелист, который приводит покаяние, который проповедует против греха в таком ситуации. Это был скандал мирового масштаба. Это был такой скандал, до сих пор Америка не может забыть об этом, или простить. И его друг, который организовал это, он тоже попал в тюрьму, потому что Джимми Стрейгер тоже организовал, нанял другого детектива, чтобы его... Короче, один грех всегда порождает еще хуже. И сексуальные грехи, это тебе надо быть свободным мыслью, тебе надо быть свободным внутри. Если ты не свободен, ты всегда можешь падать. Допустим, я как пастор, я вижу людей, которые, если Бог меня не освободил от этого, я могу каждый день пасть в грех, если человек не свободен. Потому что я вижу людей, я как пастор должен общаться с вами, я люблю вас на самом деле. Но если я буду принимать эту любовь, как плоскую любовь, это просто может быть крах человека. И я вижу, что многие меня тоже любят из вас. И многие из них не понимают, даже требуют, чтобы это была плоская любовь. Ты должен иметь тактику и мудрость Божью, чтобы найти. И как лидеры тоже, вы должны это сознать. И быть свободны, совершенно свободны. И я думаю, что первая книга наша, которая выйдет, это должна быть книга именно об этом. Потому что слишком много верующих страдают от того, что они не умеют контролировать свои чувства и мысли. Слишком много верующих во всех церквях страдают и мучаются от этого. Очень много верующих живут в мастурбации. Очень много верующих живут в вине, осуждении каждый день постоянно. И не знают выхода от этого. Поэтому я уже начал писать эту книгу, как освободиться от, как иметь контроль над своими чувствами. И я знал, как Бог меня освободил. И поэтому я как пастор церкви, я заинтересован, чтобы каждый человек в нашей церкви был свободен. Я имею опыт в этом. Конечно, я понимаю любой человек, который попадет в такое. Потому что лучше тебе разобраться с этим грехом сейчас, пока ты еще под кем-то, чем когда ты станешь лидером. Тогда будет очень нелегко освободиться. Или признаться даже тогда. Потому что это бес. Ты сам не можешь сражаться с бесом. Это духовный уровень. Аминь. Поэтому давайте будем свободны. Это искушение, которое идут против служителей Божьих, лидеров. И это начинается откуда-то. Это не просто так.
приходит, не просто так начинается, не просто один день, что, человек упадет и так далее. Это на возрастание идет откуда-то. И многие из этих пасторов, которые упали здесь на Украине, когда мы смотрим на, что они говорят, они всегда говорят о том, что их жена виновата, их жены виноваты. И почему они говорят? Потому что у них были проблемы, будучи пастором, проблемы семейные, и они скрывали это. Это тоже была одна из причин. Если у вас есть какие-то проблемы семейные, дьявол будет отлично использовать эту ситуацию. Он начнет вас тут же показывать другие лучшие сестры в церкви. Допустим, однажды я задал одному пастору американскому такой вопрос. Потому что я не мог понять тогда, почему пастор попадал, влюблялся в секретарь в Америке. Тут это они влюблялся в лидера прославления. В Америке это в секретаря они влюбляются. Секретарь. Да? Каждый пастор почти живет своим секретарем. Я спросил у одного пастора, почему так происходит? Он говорит, ты знаешь, Sunday, я уже пастор, и я уже был в этой ситуации. И я тебе могу сказать полностью, как это происходит. И поэтому я говорю, что если у вас какая-то маленькая проблема в семье, это неразрешенное, это может привести к большим проблемам, неприятностям. Он говорит, представляй себе такую ситуацию, что ты стараешься, но твоя жена не всегда тебя понимает. У вас часто бывает, может быть, разногласия или что-то, какие-то непонимания дома. И ты знаешь, каждый день ты должен идти на работу. И каждый день ты видишь твою секретарку, которая тебя прекрасно, полслова, она уже тебя понимает. То есть, получается, у вас больше единства с ней, чем у себя дома. Со временем дома не хочется идти, ты хочешь больше работать в офисе, больше проводить время с секретарем. И он говорит, с кем ты больше проводишь время, ты постоянно, ты скоро обнаружишь, что ты уже, это уже твоя семья почти. Ты маленькие проблемы дома вырастают на большие такие. Я понял, что надо разрешить пока на маленьком уровне. Надо разрешить. Он говорит, и то же самое в группе прославления. Что ты приходишь в церковь, ты начинаешь служение, и ты можешь втечь в духе. Ты сразу, потому что это человек, который ведет группу прославления, она знает, какую песню писать, чтобы включить тебе. У нее есть тоже помазание. И когда она там, она под помазанием. Это уже не она, это уже не ее естественная красота. Это уже Божье помазание, которое дает ей славу, облекает ее в славу. И когда ты это видишь, ты говоришь, вау, какое единство, какое помазание, какой дух у нее есть. Ты начинаешь вожделеть это. А вожделение, это начало, это все. И все. Мы должны освободиться, мы должны быть свободны. Мы должны освободиться. В чистоте наша сила. Я знал, что это такое. Я был 10 лет, верующим, и я не жил с женщинами. Я был не женатым. Поэтому я знал, что это значит. Многие из вас, вы живете с мужчинами, может быть, год или 2 года. Может быть, даже полгода. А я была 10 лет, такая ситуация. И поэтому я попал в это положение. И я вынужден спросил Бога, Господь, сделай что? 10 лет я жил один. Поэтому я попал в эту зависимость. Но Бог может освободить. Аллилуйя. Но начните корни, именно с самого начала. Когда только что начинает возрастать, зруби это. Если ты думаешь, что не можешь что-то делать, я вам скажу, очень многие люди думают, что когда они женятся, когда они поженятся, что они прекратят делать мастурбацию и так далее. Это нонсенс. Спроси у женатых людей. Если ты не освободишься, у тебя будет жена в комнате, ты пойдешь в туалет, чтобы делать мастурбацию. Потому что ты связан этим. Поэтому вопрос не то, что ты женат или не женат, это не тебя не освободит, то, что тебя освободит, это быть свободным в духе. Аллилуйя. Второе искушение, которое идет на лидеров, это деньги. Пишите, пожалуйста. Второе искушение, кроме после прелюбодеяния, это деньги. Деньги. Дьявол использует деньги, чтобы связать
людей помазанников Божьих. Обычно ты думаешь, что ты свободный от денег, что деньги не могут меня контролировать. Это пока у тебя их нет. Когда они придут массами, массами толпами, тогда ты поймешь. Допустим, когда я опять только начать церковь в Минске, то, который я был пастором до того, как я приехал сюда, Бог мне сказал, однажды я молился ночью один, и Бог мне сказал, Sunday, я никогда не слышал это вообще. Даже свидетельство такое я еще не слышал. Бог говорит, Sunday, не имеет дела с деньгами. Вау, это меня шокировало. Как это я буду лидером службы, я буду пастором, я не буду иметь. Sunday, не имеет дела с деньгами. Если ты хочешь иметь полноценное служение, успешность, не имеет дела с деньгами. Назначай людей, которые будут этим заниматься, и не храни деньги, не держай деньги. Я могу иметь дела с документами, но не с деньгами. Аминь. И мне это так помогает сейчас. Потому что, допустим, раньше я начал церковь, мне получали зарплату. Сейчас для меня это все равно, сколько я получаю. Потому что когда я получил маленькое совсем, мизерное, я также и живу сейчас, когда я уже получаю хорошую зарплату. Я также и живу. Это мне не влияет. У меня нету мания, что иди в магазин, покупай то. Я уже освободился от этого. Видите, Бог очень насильно, чтобы ты освободился от таких вещей, прежде чем тебя благословить. Да, конечно, я забочусь о том, что я хорошо выгляжу, но мне видно абсолютно все равно, сколько стоит, что я одеваю и так далее. Это нужно быть оружие, чтобы, но только чтобы прославить Иисуса сейчас. Серьезно. Но деньги есть одно. Я думал, когда Бог мне это сказал, я думал, Господь, но у меня нет проблема с деньгами. И Бог мне сказал, у тебя сейчас нет проблема с деньгами. Но тогда через твои руки будут проходить очень много денег. Через твои руки. Когда через твои руки. И вы знаете, я вам честно скажу, как пастор этой церкви, да? Если я хочу иметь даже $10 000, хотя бы каждые 2 месяца, я могу иметь. Законным способом, я вам скажу, законным, чтобы вы не смогли что-то делать против. Законным способом, законно все. Я могу оправдать себе. Кассеты я продаю или что-то такие вещи. Я могу найти оправдание все. Вы не сможете сказать, это не ложь, не обман, не фальшь, ничего, но законным способом. Но я знал, что если я буду это делать, я ставлю на первое место деньги, финансы. Я лучше буду жить в голоде, чем компромиссировать свою совесть. Потому что я знаю, что это один из способов, как люди падают. Допустим, я не могу ехать домой сейчас. Допустим, это уважительная причина, что я уже 5 лет не был дома. А каждый месяц мы даем деньги миссионерам, другим церквям, $100 мы даем. Каждый месяц другим благословения. Не менее $1000 каждый месяц. А я не могу ехать домой, допустим. Как пастор, я мог бы сказать, но я еще не ездил домой 5 лет, и, я сам подпишу себя. Это самое. Это трудно делать, совсем. Но если ты любишь Бога, и ты любишь себя, это вроде бы безобидное место, вроде бы безобидная вещь, да? Но с этого маленького начала, как дьявол тебя уловит крупно, потом ты начинаешь думать, что вообще-то я уже пастор такой большой церкви, мне надо уже на Мерседес ехать. Купи Мерседес, сколько стоит? $50 купи. Мне уже надо вилла себе строить, потому что деньги будут идти. Ты должен иметь победу над деньгами. Алло? Ты должен иметь победу. Только когда ты будешь иметь победу над деньгами, только тогда Бог тебе даст деньги. Аминь. Но когда у тебя нет победы над деньги, Бог тебя не даст. А потому что у тебя нет победы над ними, тогда тебе придется воровать их. У тебя нет контроля над деньгами. Деньги еще тебя контролируют. Бог тебя никогда не даст. А если ты будешь все равно стремиться к этому, это значит, ты воруешь, получается. А если ты будешь воровать, в конце концов ты упадешь.
Но если Бог тебя очень даст деньги, Бог сначала ждет, пока ты полностью не освободишься от мания деньги и от контроля денег. Когда ты полностью освободишься, тогда Бог будет знать, что те деньги, которые Он тебе даст, ты сможешь и ты обязательно будешь использовать их таким образом, как Он хочет, чтобы ты использовали. Допустим, мы получаем зарплату. Я думаю, 25 или 30% нашей зарплаты мы даем. Потому что это нет проблем для нас делать. Потому что Бог знает. Поэтому Он дает нам такую зарплату. Потому что Он знает, ты сможешь тогда делать. С этой зарплатой не то, что ты хочешь, а то, что Он хочет. Понимаете? Тогда Он может тебя доверять. Деньги дать. И давайте будем смотреть эти места Писания. Деньги это, я знал, что вы чувствуете. Я чувствую это в зале, что вы чувствуете. Очень многие люди чувствуют самоуверенность какой-то. Что у меня никогда не может быть эта проблема. У меня этой проблемы нет. Вы можете это не знать. Но вы можете очень быстро себе открыть это попозже. 1 Тимофея 6 глава 8 по 10 стихи. 8 по 10 стихи. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. Это мне задаю вопрос, что я имею в виду. У меня был грех вожделение глаз мой, или у меня был грех мастурбации. Я хотел сказать, что у меня был грех не только вожделение глаз. Если у меня был и то, и другое. Да, это то, что у меня был. Бог меня освободил и от того, и от другого. Если вы делаете мастурбацию, точно у вас вожделение глаз. И если у вас пока нет мастурбации, у вас вожделение глаз, я вам могу пророчить, что это приведет к мастурбации. Так что не готовьтесь к этому. Лучше освободиться, но пока это еще не дошло. Хорошо, ничего. Но мы говорим сейчас о деньгах. 6 глава, 8 по 10 стихи. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. Довольствие в жизни верующей. Удовлетворение твоей жизни должна прийти. Именно когда ты имеешь питание, пропитание и одежду. Дорогой мой, если ты не доволен финансово и материально на уровне пропитания и одежды, ты не будешь доволен, когда ты будешь получать $200 в месяц. Ты сейчас думаешь, что у меня нету, у меня только $10, у меня нету, это самое как. Когда у меня будет большая зарплата, тогда я буду доволен. Нет! Если ты еще не доволен маленьком, ты не будешь доволен, когда у тебя большой. Я вам скажу что-то. В Америке, вот брат приехал с Америки, или в Западной Европе, там у них больше зарплаты, чем здесь. Но самая большая церковь, даже в церкви там, это материализм. Когда я иду на Запад, я даю больше деньги, пожертвования в церкви, чем они дают. Я получаю здесь купоны. А они не могут дать Богу по $5 по $5. Каждый, на пожертвование. Они дают по $1. Но, они получают по 1000, 2000. Допустим, у меня друзья, очень много друзей на Западе. Они боятся мне звонить, они могут мне звонить. А я им звоню, а у них дешевле звонить оттуда-сюда. Допустим, 1 минута здесь, это $2,5 стоит, отсюда-туда. А оттуда-сюда $1,5. А они не звонят. Они не жаждут. Они не заметят. Они говорят, дорого звонить. А мы получаем купоны. И звоним. А вы, то есть это контроль. Они не заметили, когда они попали под, допустим, бензин. Здесь дороже, чем в Америке. Бензин. А в Америке, когда я был там в Канаде, я верующим покупал, которые меня возили, я им покупал бензин. Потому что они всегда жалуются. Бензин здесь по 1 цент дороже, чем там. 2 цента здесь дешевле. Nonsense, control. И они мне говорят, Pastor Sunday,
Вы будете звонить или вы будете писать письмо? Наверное, вам нужно писать письмо. Я говорю, что для меня это не играет роль. Для меня это не играет роль, сколько оно стоит. Для меня, и я ощущаю, что вы тоже выработали себе такой принцип. Деньги не важны. Важны, если я хочу это, если это воля будет, чтобы я приобрел это или нет. Если я хочу это, если это мне нужно, я просто это беру, я даже не хочу знать, сколько это стоит. Я только хочу говорить Господу. Я говорю Богу, Господь, эта вещь мне надо. Оно стоит сколько-то, я не хочу знать, но если это мне надо, ты способен мне дать. А если оно стоит так, мне не очень-то надо, и у меня нет денег, хорошо, слава Богу. Я проповедовал там, я говорю, вы здесь, вы имеете все, и вы еще жалуетесь. Приезжайте к нам на Украину. Мы будем вам делать пожертвование. Нонсенс, да? Поэтому мы решили делать пожертвование для них. Видите, это Мартин приехал из Швеции, да? Он вышел здесь на сцену и говорит, может быть, кто-то из вас хочет мне покупать билеты, чтобы ездить в какие-то страны, Гаити и так далее, чтобы проповедовать. Он думает, что здесь лишние деньги на Украине, в Швеции нету лишние деньги. Я представлял себе, что я пойду в его церковь, и я начинаю говорить, покупайте мне билеты туда. Это, Бог мой источник. Если мне надо билеты, я прошу Бога. Потому что люди, которые живут на Западе, у них есть эти деньги. А он же вам сказал, что он один из самых больших оплачиваемых человеков в Швеции, пасторы. То есть у них есть эти деньги, но они не свободны от них. Поэтому Библия здесь говорит, в этом стихе, 8 стих, имея пропитание и одежду, будем довольны тем. Если ты не доволен, когда ты только от пропитанием и одеждой, ты никогда не можешь быть доволен. Если ты жалуешься, который всегда ропщит и жалуется, что у меня нету зарплаты, я живу побере, или у меня только $20 в месяц, и так далее, и так далее. Это значит, ты еще не готов для увеличения. Бог не может тебя понять тогда. Но когда ты умрешь на зарплату вообще, и будешь знать, что Бог есть твоя зарплата, что Бог есть твой источник, тогда Он тебя будет давать деньги. Hello, смотрите сюда. Пропитание и одежду. Будем иметь пропитание и одежду, и будем довольны этим. Многим вам неприятно это слушать. Вы хотите только слышать, наоборот, что, давай, больше, тем больше, дано и будет давать, верою, громко, много и так далее. Но довольство, да, это правильно, что давай и дано будет тебе. Но довольство, удовлетворение должна быть еще, когда минимально, мне все равно. В прошлом году Бог мне говорил, у меня было, вы знаете, где-то 15 костюмов. Я одевался, я, заботился о себе хорошо. И у меня было 15 костюмов. Так, полностью, комплект. И в прошлом году Бог мне начал говорить, Бог мне очень много научил через кражи, которые были. Бог допускал эти кражи все, чтобы они меня не контролировали. Чтобы я мог освободиться. Когда я стал свободным, тогда Он начал мне давать контроль. И эти костюмы, которые остались, я дал в течение 3 месяцев, я дал людям 6 костюмов. 6 в течение 3 месяцев. Полностью. Да. Потому что Бог это не винит. Я должен освободиться от этого. Пока ты это видишь свое, как свое. Тогда ты не сможешь давать, ты не сможешь даже получить. Поэтому удовлетворение должно быть на уровне пропитания и одежды. Если ты не доволен на этом уровне, ты в опасном поприще, дорогой. Даже если Господь тебя поднимет, а Он даже тебя не поднимет. Потому что Он не хочет, чтобы ты упал потом. А ты можешь подняться, ты можешь себя поднять пока. Но ты себя понимаешь. Поэтому освободись от этого. Прими решение. И таким же образом, если у тебя есть эта проблема, иди покайся кому-то. Потому что ты можешь сам попытаться, ты можешь поститься, ты можешь молиться, а потом Господь освободи меня.
И он может тебя освободить, но если ты постишься, ты молишься, ты все, ты свободный, тогда приди к своему пастору, подойди к кому-то, кто старше тебе, покайся ему, пускай он молиться молитва освобождения для тебя. Аминь. Нужно освободиться от таких вещей. Аллилуйя. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. А желающие обогащаться падают в искушение и в сеть, и во многие безрассудные и вредные похоти. Безрассудные и вредные похоти. Кто падает в вредные похоти и безрассудные похоти? Те люди, которые имеют желание обогащаться. Почему они имеют желание обогащаться? Они хотят обогащаться, потому что они недовольны тем, что они имеют, во-первых. А я сейчас, я тоже хочу обогащаться. Я лично, я бы хотел обогащаться. Я бы хотел стать богатым. Но у меня только, я уже такой стадий, что богатство, которое я ищу сейчас, уже не для себя. Если я буду богатый сейчас, моя жена всегда это говорит, она говорит, Господь, дай нам, возвышай нас до такой степени, она дала Богу обет. So, Господь, я хочу дожить до такого, что я буду давать тебе 90%, а у нас будет остаться только 10%. Это то, что мы хотим. Тем больше у нас зарплата возрастает, тем больше десятины мы даем Богу. Мы хотим дойти до такого, что у нас останется только 10%, а Богу, это человек, который освободен от контроля. Но человек, который желает, который хочет стремиться к своему богатству, этот человек подвергает себе опасности. Какие опасности? Вы видели здесь? Искушение, вредные похоти будет, во-первых. Похоти. Что такое похоти? То же самое, как есть похоти к женщинам и мужчинам. Таким же образом есть похоти к материальным вещам. Вы видите, что очень часто вы ходите в магазины. Я, допустим, любое время, когда я раньше ходил в магазин, либо сум, либо гум, они всегда забиты народом. Что, люди не работают, никто не работает. Потому что люди, мир это, движим именно этой похоти. Люди даже убегают с работы, только чтобы ходить по магазинам. Даже у них нету деньги, они хотят смотреть, только глазами кушать, и то, что там. Они движимы похоти. Да, они, которые эти вещи вообще-то нормально иметь. Хорошо иметь хорошую машину, хорошо иметь хороший дом. Но не через похоть. Аминь. Но человек, который уже себя имеет эти вещи, он будет иметь искушение. Да. У него будет, во-первых, сеть. Дьявол таким образом, через это желание обогащаться, он ему ставит сеть. Уловку, получается. Уловка. А эта уловка, есть некоторые из нас, я слышал это. Они говорят, я пою в церкви, или я буду порядка, почему меня не платят. Человек не знает, что он сам себя ставит уловку. Сеть себя ставит. Наоборот, даже если тебя предлагают деньги, ты должен говорить, что не. Уловка, сеть дьявола, когда человек желает обогащаться, так, и попадают в сеть и во многие безрассудные и вредные похоти, которые погружают людей в бедствие и пагубу. Да? Пагубу. Это такие вещи всегда вводят в самоубийство. К бедствию и пагубу. Это происходит в миру каждый день. Я знаю, что многие из вас, вы знаете такие люди. Люди в миру, которые хотели обогащаться, бизнесмены. Результат 2 конца для них. Все бизнесмены, которые сейчас процветают, если они для себя, они хотят приобрести это богатство, у них только 2 выхода. Бедствие и пагуба. Многие из них, они будут стремиться, чтобы купить BMW, Mercedes и так далее, всю жизнь, заработать, красть и убить, чтобы это делать. Но когда они наконец-то приобретут это BMW и так далее, они разбьют себя в этом же самом BMW. А что с этим человеком случится? Он разбился. 10 лет он страдал, он все делал мучился, чтобы купить эту машину. Потом разбился на нем. Пагубы. Бедствие. Что такое бедствие? Он делает все, он уже, в глаза человеческие, он уже человек, все. Он уже приехал, человек, который уже все.
Ushauri sio yes. Rodeve. If drug da bankruptcy wakakoita. Na niveau na leta sio, if mafia, if creditore, if sio success taron. Shalove katore viga usa tesi chami sotimi tesi chami $. Drug vadin stanowiska zedikem. Shalove katore preatitsa kurata. On bega is ukrywają się od kredytorów i od mafii. I wozi druzja, które meste etadela a nie te budu nanimat ludzi mafii, żeby jego rozprawiać z nim. Bedzwia. Wiesz co to bedzwia? Więc podobne sluchaj, wam известно? W naszej cerkwi daje jest takie ludzie. Mnogi ludzie biznesmenów, они приходят в церковь, когда именно бедствие уже началось. Их друзья, они обманывают их, воровали их деньги и так далее. Бедствие. Вот когда человек желает это иметь для тебя. Это неплохо желать иметь, чтобы Бог тебя благословил, но Бог благословляет тебя, чтобы ты мог благословить других. И Божья работа. Аминь. То есть, поэтому деньги это не просто, ты думаешь, что прелюбодеяние это единственный грех, который есть. Или искушение, которое есть на проповедников или на лидеров. Есть деньги, контроль деньги тоже. И очень многие пасторы, даже здесь, особенно здесь на Украине, они не пасторы вообще. Они контролируемы финансовыми спонсорами за рубежа. Очень многие пасторы сегодня не имеют права голоса даже в своей собственной церкви. Потому что аппаратуру им покупают отсюда. И оттуда дает деньги, я тебе скажу, тот, кто дает деньги, то и диктует музыку. Многие люди, они просто так называемые пасторы, но им диктуют отсюда. Поэтому вы не должны попасть в зависимость от денежной. Когда мы начали эту церковь, люди, которые были с нами в начале, вы знали, как мы крутились. Очень, до сих пор мы крутимся. Но слава Богу, в этом направлении. Лучше, чтобы Бог сам поднимал среди нас своих бизнесменов, чем без зависимости от кого-то бы не было. А у нас есть ведение, которое будет стоить $1000. И я не жалуюсь на Бога финансово. Я вам скажу, я не жалуюсь на Бога, что Он не благословляет церковь финансово. Я еще не слышал отчет за прошедший год 95, но у нас как минимум было деньги, наши затраты, дошло до $60 000. Это на Украине. $60 000. Конечно, 29 число я спросил у кассира, сколько у нас сейчас $, кассир. Она говорит, что ни одного нету. Но это хорошо, потому что мы использовали эти деньги для чего-то. Есть отчет, я еще не получил отчет, но есть отчет, что мы использовали. Как минимум мы затратили где-то $60 000. А эти деньги пришли сюда. Только пришли отсюда, с Украины. Только где-то 7 или 7,5 тысяч пришли откуда-то другое. Когда ТОВ благословил нас. Или сначала $500, а потом 2,5 или 2000. Короче, все получается 3000 вместе, которые извне. Остальные $57 000 это через вас. И вы не можете этому верить. Каким образом? Это Бог сам это делает. Когда Бог поднимает, это лучше, дорогие мои. Наша церковь сейчас, это не маленькая организация. Если бы мы были фирма коммерческая, мы бы были с большим оборотом. Но мы не стремимся к этому, мы даем, чтобы церковь Божья процветалась. А это еще начало. Мы достигнем $1 миллион во имя Иисуса. Если ты будешь верить Богу, если ты будешь доверяться Богу, Бог знает, как поднимать тебя в свое время. И нужное время. Ведь здесь Бог есть наш источник. И пускай Он будет твоим источником. Пускай Он будет твоим. Когда люди приходят ко мне в церковь, они хотят устроиться на работу, чтобы получить деньги и так далее. Я не даю им деньги. Вообще-то у меня такой принцип. Кто просит деньги, не дать. А кто не просит, тому давать. У меня твердый принцип. Если ты просишь,
Бог мне не сказал. Скажи Богу, пускай он мне скажет. Ты помогаешь Богу. Да, ты понимаешь. Что Бог что? Он что? Не мой? Пускай он лучше мне скажет. Не ты. И я думаю, что вы должны упражняться тем же самым принципом. Да, есть какой-то факт, что надо сказать свои нужды. Если ты не скажешь, никто не будет знать об этом. Но ты можешь сказать свою нужду, но не просить деньги у кого-то. Если ты сказать свою нужду, есть некоторые люди, они потихонечку говорят, ты знаешь, мне надо купить туфли, мне надо купить то, мне надо заплатить за квартиру. Я делаю вид, как будто я не слышал. Я сознательно делаю вид, как будто я не слышал. Потому что я хотел знать, они просто говорят нужду, или они хотят у меня что-то просить. Я говорю, да? Плохо, жалко. Я говорю, да? Жалко. Я жду. Если они скажут, тебе не мог мне одолжить сколько-то. Я говорю, видишь, я понял, что это человек. Он легкий человек, он маленький человек в духовном мире, он не рос. То есть, он его вера маленькая, короче. Аминь. То есть, давайте возьмем Бога как свой источник. И я благодарю Бога, что мы говорили, что у нас где-то $60 тысяч на этот год, прошлый год прошло. И не было такой случай. Сначала этой церкви, чтобы я спустил даже копеек у кого-то, не было. Не было случая. Мы даже не одолжили даже ни $1. Хотя мы тратили все, но вовремя. Все всегда ровно. Потому что на ночной молитве мы молимся, мы призываем все, мы платим цену за это в духовном мире. Мы не только спим, Господь благослови, аллилуйя. Когда ты знаешь своего Бога, ты будешь знать, что все золото и серебро принадлежит Ему. Аминь. Все принадлежит Ему. И Он способен тебе содержать. И Он знает, как лучше и когда это делать. Аллилуйя. Конечно, я не говорю о том, что вы должны устраиваться на работу и говорить, что я не буду просить зарплату. Глупец совершенно. Если ты идешь на работу, конечно, ты идешь, чтобы зарабатывать деньги. Я не об этом говорю. Я имею в виду, когда ты служишь Богу, то ты должен, на первом месте должен стать любовь к Богу, а не то, что это служение тебе даст. Я не говорю о работе вашей. Но я просто говорю, что не будьте контролируемыми деньги. Вы видите, почему это опасно? Слишком много людей, слишком много лидеров сегодня зависимы от денег. То есть деньги сейчас контролируют. Допустим, нам Бог сказал, наша церковь в Москве, да? Чтобы начать церковь в Москве, нам надо хотя бы только для того, чтобы начинать, чтобы делать евангелизацию, нам понадобится там не менее $5000. Только для первой недели и так далее. И каждый месяц, чтобы поддерживать это, нам надо, может быть, $1000, как минимум, потому что в Москве дорого, чем здесь. Это аж первые 6 месяцев. Когда Бог мне это сказал, я не начинал просчитать сразу, Господи, это же слишком дорого и так далее. Если бы я сказал, это слишком дорого, это значит, деньги меня контролируют. Не Бог меня контролирует. Бог сказал, иди строй, а ты говоришь, что это дорого. Кто твой Господь, деньги или Бог? Это то, что Бог меня очень рано учил. Поэтому я не спрашиваю, сколько что-то стоит и так далее. Я могу говорить, я не могу купить. Я могу говорить, мы еще не готовы купить, потому что я еще не слышал свидетельства своего духа купить это. Поэтому я не буду спешить это. Но если я слушаю от Бога, то я иду на это. Аллилуйя. То есть, вы не должны, очень многие люди, они не могут делать что-то, потому что они контролируют деньгами. Кто-то говорит, я получал по $20 в месяц, а я не могу купить себе куртку. Я не могу куртку себе приобрести. Я уже 5 лет хочу в этом самом куртке. А почему ты ходишь 5 лет? Потому что откуда уже брать деньги? Ну откуда? Они думают, что они говорят правильно. Естественно, что откуда только $15. А я думаю, что человек не знает свой авторитет. Я говорю, сколько стоит куртка? Такая стоит $400. Ну ты купишь куртку $400, сколько тогда ты получаешь в месяц? $200. А откуда ты тогда у тебя хватит?
том та идея. Что не твоя зарплата, твой источник, а Бог твой источник. Если он знает, что это тебе надо, я не говорю, потому что у меня это стоит $300, а у меня только $200 в месяц, я не буду это купить, потому что это слишком дорого. Это значит, деньги меня контролируют. Но я знаю, что я нуждаюсь в этом. И я уже поговорил с Богом об этом, и я имею свидетельство внутри, то Бог уже, чтобы я это приобрел. Я говорю, Господь, сделай чудо, я призываю это $400, помимо моей зарплаты. И это они придут. Это значит, ты, Господь, ты контролируешь деньги тебя не контролирует. Вы видите разницу, что я говорю? Ты должен деньги созданы для тебя, для твоего употребления. Ты не создан для употребления деньги, чтобы деньги тебя футболировали. Да, есть очень многие вещи, которые ты не можешь приобрести сейчас. И я тоже. Очень много вещей, которые я не могу сейчас себе позволить приобрести. Потому что это еще не время. Я не могу говорить, что потому что я контролирую деньги, я должен говорить, хорошо, дай мне BMW сейчас, дай мне дом сейчас и так далее. Я знаю, что всему свое время. Когда время придет, Бог мне это положит на сердце. Конкретно. И я буду это призывать, и это придет. Аллилуйя. Деньги. Они не виноваты, да? Деньги не виноваты, это человек виноват. Библия говорит, любовь к деньгам. Что? Давайте посмотрим стихи. Там же 1 Тимофея, 6 глава, 10 стих. Ибо корень всех зол есть сребролюбие, которому предавшись, некоторые уклонились от веры и сами себя подвергли многим скорбям. Дорогие мои, если ты будешь любить деньги, как верующий, слушайте меня конкретно, внимательно. Если ты любишь деньги как верующий, я тебя перечислю быстренько то, что с тобой произойдет. Библия говорит, что сребролюбие есть источник всех зол. Посмотрите миру, да? Все зла, то, что происходит в миру, если вы ищете источник, это зла, вы найдете их в деньгах. Деньги есть источник все зол. Поэтому, если ты будешь любить, будучи верующий, если ты полюбишь, если твое сердце отогатеет за деньги, если твое сердце, значит тайно, любит деньги. Хочешь, не хочешь, ты начнешь делать зло. Это приведет тебя к злу. Заметьте, это первый признак. Ты начнешь делать зло. Ты говоришь, я же верующий, как я могу делать зло? Я не знаю, но как это произойдет? Это во-первых. А потом, которому предавшись, некоторые уклонились от веры. После этого, ты уклонишься от веры, в конце концов, ты упадешь от Бога. Второе, то, что произойдет, если ты любишь деньги, и сами себя подвергли многим скорбям. Третье, то, что произойдет с тобой, ты сам себя, самого себя подвергнешь многим скорбям, очень многим скорбям. Неприятности за неприятность будут следовать за тобой. Кто-нибудь из вас знаете кого-то, людей, я знал, что такие люди очень много в нашей церкви. Они пришли в церковь, у них ничего не было. Молились, выпрашивали у Бога. И каким-то образом они начали процветаться, то есть жить хорошо и лучше. Как только что у них дело пошло на улучшение, они пропали от церкви. Три вещи произойдут с ними. Они начнут совершать зло, во-первых. Второе, они отпадут от веры, и многие из них уже отпали от веры. И после этого, знаете, что с ними случится? Они будут иметь постоянные неприятности до могилы. До смерти их будет преследовать неприятности. Поэтому, если у тебя есть любовь какая-нибудь к деньгам, верви это из твоего сердца. Но заметьте, я не говорю о том, что нельзя иметь деньги. Но ты должен иметь контроль над деньгами. Ты должен контролировать деньги. Деньги тебя не должен контролировать. Твое сердце должен принадлежать Господу. Деньги не должны иметь место в твоем сердце. Если ты отдаешь твоему cerebru или деньги, ты, в конце концов, начнешь делать зло, ты отпадешь от веры, и наконец-то ты привлечешь к себе много неприятностей. Аллилуйя.
Amen. Слава Богу. Теперь следующая проблема, у которой есть у духовных руководителей. Вы видите, это очень тяжелая тема, мы рассматриваем сегодня. Почему? Потому что, допустим, когда я еще был молодым верующим, и я слышал эти темы, допустим. Поэтому я не считал такие вещи в церкви. Я либо в библейской школе, либо так считаю это. Потому что, поймите, что если я начну, когда я слышал, я просто читал книги, и я слышал некоторые из этих вещей, я боялся. Я знал, что Бог меня призвал на служение, но я боялся, что я, наверное, точно не выдержу. Ты можешь бояться, но не надо бояться, ты можешь быть свободным. Лучше быть свободным. Ты говоришь, что я уже пытался, я уже старался. Да, ты сам старался. Ты не хотел никому признаться, и чтобы помогли тебе вырваться. Просто будь свободным, стань свободным. И все. Вся проблема решена. Кого сын освобождает, тот воистину свободен. Аминь. И следующая проблема у духовных руководителей. Это тоже такая проблема, такое искушение, которое действительно, она очень тоже лукавая. Это гордость. Слава, гордость. Гордость, вообще-то, это любовь к славе. Или самолюбие. Вернее. Гордость, это значит любовь. Вы любите, когда человек желает, чтобы его славили, или его признали, или его похвалили, или чтобы его, чтобы дать себе честь, короче. Чтобы ему дали честь. Давайте откроем Даниила, книгу Даниила. 4 глава. Даниил 4, 29 по 33 стихи. По пришествии 12 месяцев, расхаживая по царским чертогам в Вавилоне, царь сказал: «Это ли не величественный Вавилон, который построил я в дом царства силою моего могущества и в славу моего величия?» Еще речь эта была в устах царя, как был с неба голос: «Тебе, говорят, царь Навуходоносор, царство отошло от тебя, и отлучит тебя от людей, и будет обитание твое с полевыми зверями. Травою будут кормить тебя, как вола, и 7 времен придут над тобой, доколе познаешь, что Всевышний владычествует над царством человеческим и дает ему, кому хочет. Тотчас и исполнилось это слово над Навуходоносором, и отлучен он был от людей, и ел траву, как вол, и орошалось тело его росою небесною, так что волосы у него выросли, как у льва, и ногти у него, как у птицы. По окончании же дней тех я, Навуходоносор, возвел глаза мои к небу, и разум мой возвратился ко мне, и благословил я Всевышнего, восхвалил и прославил Пресносущного, которого владычество вечное, и которого царство в роды и роды. И все живущее на земле ничего не значит. По воле своей он действует как в небесном воинстве, так и у живущих на земле, и нет никого, кто бы мог бы противиться руке его и сказать ему: что ты сделал? В то время возвратился ко мне разум мой, и к славе царства моего возвратились ко мне сановитость и прежний вид мой. Тогда взыскали меня советники мои и вельможи мои, и я восстановлен на царство мое, и величие мое еще более возвысилось». Алло. Следующее искушение, это тоже большое искушение, дорогие мои. Огромное искушение. Это гордость. Или слава, как миру говорят. Гордость, неприятная штука. Очень опасная штука. Гордость — это когда человек желает приобрести себе славу. Неужели Бог? Когда человеку славу, неужели Бог? Посмотрите на жизнь этого человека, этого царя. Он царь, он был царем самого такого могущественного государства того времени, могущественной империи того времени. И он построил себе большое здание, большое царство. Но однажды Библия говорит, что он ходил по его царству, он ходил по его территории, и он видел то, что он построил. Видите, он видел, что он сам построил себе эти вещи. Так? Это неплохо. Есть многие вещи, которые вы делали
сами, своими руками. И это есть принцип, который действует в миру. Очень опасный принцип. Ты говоришь, что, видите, какую церковь я построил. Это я, и видите церковь. Это я тут большая церковь такая. Слава Богу. Я тут способный парень, а? Слава Богу. Это слава Богу, уже не Богу слава. А это уже слава Сандей. Короче, с этим царем так и случилось. Он видел его царство, которое он построил, и он говорит, неужели я своими собственными руками построил себе это великое царство? Он говорит, я уже тут-то. И Библия говорит, что в это время, пока он все еще это говорил, Бог явился ему. 28 стих. Еще речь это была в уста царя. Как бы с неба голос тебе говорят, царь Навуходоносор, царство отошло от тебя и отлучит тебя от людей и так далее, и так далее. Почему? Потому что он не дал славу Всевышнему. Доколе познаешь, что Всевышний владычествует над царством человеческим и дает его кому хочет. Даже если он не был верующим, заметьте себе здесь, это человек не был верующим всемогущего Бога. Он был язычником. Даже если ты не верующий, даже все то, что ты приобрел, то, что у тебя было, даже до твоего верования, это все равно Бог тебе дал. Потому что если бы Бог тебе не дал силу зарабатывать это все, ты бы был параличом где-то в больнице какой-то. Павловский бы лежал. Но Бог тебя уберег от этого Павловского. Уберег тебя от паралича. Дал тебе знания и способность зарабатывать. И ты зарабатывал и построил большое царство. И ты говоришь, видишь, какое царство я построил себе? Вот я способный. А Бог говорит, потому что ты не дал Богу славу за это. То есть это вроде бы он законный, вроде бы он нормально, вроде бы он же своими собственными руками это делал, зарабатывал. Как некоторые из нас любят говорить. Но дай Богу славу. За то, что он тебе дал возможность это зарабатывать. Если что-то, чем ты можешь хвалиться сегодня, дай Богу славу за него. Вообще, лучше исключить такие слова я и свои свидетельства. Потому что это есть путь падения. Дьявол тоже так начал. Он говорит, я. 5 раз в 2 стихах он говорит о себе. И он упал. Гордость. Это есть грех сатаны. Библия говорит нам, что он есть отец лжи. Гордость. Это через гордость. Это начало. И потому что дьявол сам упал через гордость, он очень ненавидит лидеров. И он хочет, чтобы они, лидеры, способные лидеры, чтобы они начали давать себе славу за их достижения. Чтобы они начали хвалиться ими способностями. Вы представляете, даже есть некоторые люди, помазанные Божьи, которые начинают хвалиться помазанием. Как будто это их товар собственный. Помазание, которое у меня есть, дар Дух Святой, который у тебя есть, который действует через тебя, это не твои, во-первых. Это Бог. Но вы не представляете себе, когда вы начинаете общаться вокруг круг проповедников. Они даже не замечают, что это, гордость. Мое помазание, мое способность, мое дар. Новокаднезер, или как его. Это его был грех. И это грех сатаны также. И это очень опасно. Потому что то, что ты думаешь, что ты своими руками зарабатывал, когда это доходит до Бога, он лишает тебя этого полностью. Поэтому в Псалме говорит, что гордость предшествует к его падению. Здесь гордость очень опасна тем, что если она уже проникла в тебя, все, значит, в конце концов, падение уже неизбежно. Падение уже неизбежно. Гордость очень опасна. И лучше, когда это у вас есть, однажды я был рядом с одним проповедником, и он молился, и говорит, Господь, я молюсь тебе, во имя Иисуса, убери от меня это. Он не слышал, он не знал, что я был сзади него. Он молился, я запрещаю эту гордость, Господь, это пастор. Я запрещаю эту гордость, я разрушаю эту гордость, я противостою эту гордость, Господь, освободи меня.
как я полюбил этого брата с того времени. Потому что он видел эту проблему. Потому что большинство гордых людей, они не видят этого. Они не замечают, что они гордые. Они ходят важные, они, говорят, как бы, они даже говорят, что другие гордые, а себя не видят. Серьезно, это болезнь. Поэтому лучше не попасть. А это все не начинается вдруг так. Это все начинается вот здесь, внутри, маленький. Когда ты начинаешь восхищаться себе самого, внутри, тайно. Потом это начинается выходить наружу. Ты начинаешь говорить. Поэтому, когда другие уже не восхищаются тобой, ты обижаешься на них. Что мне не дал комплименту, я обиделся. Потому что ты уже себе настроил такую картину внутри. Так гордость, она начинается потихоньку отсюда внутри. Поэтому эти все вещи, они не случайные. Они откуда-то начинаются. Поэтому я решил себе так. Я лучше буду умолять себя перед людьми, как пастор. Я даже будучи пастором этой церкви, не только перед Богом. Библия говорит, что, конечно, хвалиться, пускай хвалиться Господом. Но даже перед людьми. Я не хочу ожидать по праву, что вы все должны меня уважать. Если я вижу, что человек, даже если он член моей церкви, не хочет меня уважать, я начинаю обратный ход. Я начинаю его почитать, его уважать. Лучше так делать. Плод будет думать, что это издевательство. Но лучше быть издевательство. Лучше, чтобы это было издевательство, чем чтобы гордость была у тебя. Библия не говорит, что издевательство это предшествует падение. Алло? Издевательство не предшествует падение. Но это гордость предшествует падение. 1 Петра, 5 глава, 5 стих. Также и младшие повинуйтесь пастырям, все же, починая друг другу, облекитесь смиренно мудрием, потому что Бог гордым противится. Вы здесь? Бог гордым противится. Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Бог гордым, что он делает с ними? Когда Бог это мне открыл, я чуть не получил шок в своей жизни. Бог мне показал пример этого Люцифера. Вы можете читать об этом от Иезекииль 28 глава, 15 стиха и ниже, по 20 стих. Короче, и Бог мне сказал, Sunday, потому что, особенно когда у тебя начинается быть успех. Гордый человек, все равно, если он верующий, Дух Святой будет свидетельствовать тебе об этом. Когда у тебя гордость начинается, это начинается в сердце. Но когда ты это не принимаешь, облегчение Духа Святого, но ты все равно двигаешься так, ты упорно продолжаешь это делать, тогда Богу необходимо поднять другого человека, чтобы тебя снять с этого места. Видите, это Навуходоносор, да? Он имел это царство все. Это было его, так? Но у него, он был неверующим, Бог даже ничего не говорил об этом, потому что это был его. Но как только что он возгордился, что случилось с ним? Он потерял даже то, что он имеет право. То, что он имеет по праву. То, что принадлежит ему, он потеряет это. Гордость, он лишит тебя всей твою честь и достоинства. Гордость соберет от человека все, то, что даже он добивал до этого времени. Это опасная штука. И Бог даже мне сказал это, что даже если ты самый даже если перед Богом, да, ты был самым помазанным человеком, если Бог даже тебя уважал, если Он даже призвал тебе, дал тебе все дары служения, все способности, потому что Он любит тебя. Какое бы ни было пророчество Божье на тебе, на твою жизнь, какое бы ни было предназначение Божье на тебе, то, что Он хотел бы делать через тебя. Но если ты начнешь гордиться, быть гордым, Библия говорит, гордым Бог противится. Это значит, тут же автоматически все это намерения, все эти высокие планы Божьи на тебе превращаются на противостояние. С такой же силой, такой же темпой, как Бог хотел быть поднять тебе. Такой же темпой, такой же высотой, Он будет против тебя.
Это опасная штука. Голоден. Бог противится. Ты приглашаешь, чтобы Бог, ты бросаешь вызов на Бога, чтобы Он стал против тебя. О, это не стоит. О, это не стоит. Лучше не быть никем и никто, но и быть со стороны Бога. Чем хочет быть большим, чтобы Бог стал против тебя. Но смиренным Бог дает благодать. Аллилуйя. Амин. Вы можете написать еще от Марка. Мы не будем это читать сегодня. От Марка 12, 38-39 стихи. Последнее искушение, которое мы сегодня будем рассматривать с вами. Это чисто для лидеров, особенно для таких, которые любят получить откровение. Амин. Очень многие люди. Я только что исключил одну женщину из нашей церкви недавно. Она, вроде бы, она такая искренняя была сестра. Но она любит быть называемым пророком. Да, действительно, у нее был дар, пророческий дар. Но когда ты любишь, видишь, это все маленького начинается. А тебя Бог дал ей этот дар. Но когда она начинает восторжествлять этот дар, пророческий дар у нее был. Но она начинает, чтобы все признали, что у нее это дар. Чтобы все признали ее пророком. Она начинает искать и формулировать себе пророчество, откровение, говорит, что Бог сказал, Бог сказал, Бог сказал. А когда ты говоришь, Бог сказал, когда Бог не говорит, ты открываешь себя в духовном мире нечистым силам. Да, они тебя будут давать откровение и будут тебя толкать, пока ты своей головой не мажешь стенку. Это насколько была сильна, это контроль над ней, что она даже не знала, что с ней сделалось. Тщеславие, да, привезло ее, что она контролирует бесом, и она чуть не попала в католическую больницу. Слава Богу, что вовремя братья поехали к ней. То есть она хотела восторжествовать ее дар, потому что она получает откровение. Она начинает писать это откровение. Я говорю, хорошо, слава Богу. Я беру их, я не говорю их, ничего, они специально. Она не знает, что я ей поддерживаю этим. Она не плохие вещи, она говорит, нормально. Но я не хочу быстро восхвалять ее, чтобы она не возгордилась. Я говорю, хорошо. А она уже говорит, а что насчет это откровения? Что насчет по поводу этого откровения? Что по поводу другого откровения? Поэтому начинает писать больше. Она уже всегда получает писать больше. И начала писать более фантастические вещи. И поехала. Вау. На экспресс. Поэтому не говори, что Бог говорит, когда Он не говорит. Не лги на Бога. Он не обманщик, это ты обманщик. Хорошо. Последняя опасность, искушение лидерам, это доктринальные ошибки, доктринальные несоответствующие с Библией, короче. Откровения, несоответствующие с Писанием. Доктринальное заблуждение на вещи. Можно говорить, что это ересь. Доктринальное заблуждение. Это происходит, когда люди слишком пошекивают. Бог сказал, Бог, Дух говорит, Дух говорит. Они не могут говорить два предложения. Дух сказал, Бог сказал. Но говорит своими словами, ну? Допустим, Бог уже говорит все то, что я говорю сегодня. Я уже говорю сейчас 3 часа. Или почти 2 часа. И я еще не сказал, что Дух сказал или Бог сказал. А сейчас все то, что я говорю все это время, это Божьи слова тоже. Это Бог мне дал их. Но потому что когда я начинаю говорить так, это мне начинает тянуть сюда, чтобы обо мне думали, что я получаю откровение. И дьявол, он ищет откровение. Потому что в духовном мире есть 2 силы только. Бог и дьявол. Если ты уйдешь, если Бог не говорит, ты говоришь, что Он говорит, ты уйдешь из его покрытия. Единственный человек, кто тебя подхватит там, это только дьявол. Галатам 2. И есть очень многие люди, люди помазанные,
которые раньше были христианскими. Даже вы слышали о Магомед, ислам, да? Это пророк Магомед, он тоже был пророком, на самом деле, раньше, он был христианским пророком. Он был верующим христианином. Но из-за этих его сверхоткровения он ушел в заблуждение. Его исключили, и он начал строить свое учение. Очень много таких людей, которые были с Богом раньше, призваны Богом, но потому что они любили дать себе откровение, да, мормоны и так далее, они ушли от Бога, и они попали в заблуждение. И очень много таких церквей сейчас в Киеве. Есть одна церковь, Филадельфия назвали раньше, потом она стала поместная христианская церковь. Это была нормальная церковь раньше, она была вместе с церковью, пастор там даже, он был заместителем Юрия Гончарова, это хвалепоклонение. И он тоже из-за откровения, ему делали замешание. Он говорил, нет, это от Бога, это Бог. А он такой чудесный проповедник. Это они усваивали дискус по телевизору. Это эти ребята. Они были крещены Духом Святым, они были нормальными ребятами. Кто-то из них даже пришел из пятидесятников. Но потом, как занесло, потому что они не имели покрытие. Они даже имели покрытие, но не послышались. Бог мне это говорил, когда наша церковь была год. На Sunday я хочу, чтобы ты поставил себя под кем-то. Чтобы я тоже имел безопасное служение. И я искал, я молился, чтобы Бог мне поставил под покрытие. И Бог чудесным образом поставил нас этим стofом. Очень важно. Многие люди любят быть независимыми. Я один, я сам. Они думают, что это положительный характер. Нет. Это не положительное, это отрицательное. Это получается, это показывает не, допустим, насколько ты гордый. И таким людям дьявол найдет им откровение какое-то. Это не смешно, это жалко терять. Допустим, даже тот же самый Белая Братство, это Кривоногов, да. Говорят, что они тоже начали нормально. Они хотели верить в Бога. Они начали нормально вначале. А потом, как занесло, так и поехали. Что я сказал? Галатам 2, да? Хорошо. 1-2 стихи. Потом, через 14 лет, опять одел я в Иерусалим с Варнавой, взяв с собой и Тита, ходил же по откровению, и предложил там, и особо знаменитейшим благовествование, проповедуемое мною, язычникам, не напрасно ли я подвязаюсь или подвязался. О чем речь идет здесь? Давайте я вам расскажу. Если вы читаете первую главу, вы увидите, что в первом главе Павел говорит в 11-12 стихи, что ибо возвещаю вам, братья, что Евангелие, которое я благовествовал, не есть человеческое. 12 стих. Ибо и я принял его и научился не от человека, но через откровение Иисуса Христа. Он говорит здесь, что Евангелие, которое он проповедует, что это не есть человеческое Евангелие, что он получил это Евангелие от Господа Иисуса Христа через откровение. Но, посмотрите вторую главу. После того, как он получил свое откровение от Иисуса, Иисус сам даже явился ему. Поймите, что Иисус явился Павлу. Он разговаривал с Иисусом лицом к лицу. Иисус сам прямо ему дал это откровение. Но несмотря на свое откровение, несмотря на то, что он видел Иисуса, разговаривал с Иисусом, несмотря на все это, он после всего собрал все это откровение и пошел к старшим братьям в Иерусалиме, чтобы консультироваться с ними. Алло? Почему он это сделал? Посмотрите этот стих, пожалуйста. Он говорит, 2 стих, ходил же по откровению. Он говорит, он ходил туда по откровению. Это значит, Бог ему открыл, чтобы он поехал туда, чтобы исправлять. Хотя Бог знал, что это правильное учение он получил. Но Бог сам его направил туда, чтобы мог его поставить под кем-то, под власти, во-первых, и чтобы он мог поставить его под порядке, что каждый человек, его откровение должны быть согласно с общим учением, доктринальное. Поэтому он говорит, одел же по откровениям и приложил там, и особо знаменитейшим. Что это значит особо знаменитейшим? Это
известным братьям, лидерам. То есть тем в Иерусалиме, которые известны, то есть старшим апостолам. Он предложил им благовествование, проповедуемое мною язычникам. Не напрасно ли я подвязаюсь или подвязался? Он говорит, не надо это им дать, посмотреть, если это правильно или нет. Чтобы не получилось, что я напрасно подвязаюсь, работаю или подвязался. Видите как? Чтобы не получилось, что напрасно я все это делаю. Он не был самоуверенным. Он был рад починать себя другому человеку. Если ты открыт, если ты чист, ты не будешь бояться этого. Здесь? Ты не будешь бояться этого. Аллилуйя. Первое послание Тимофею 4:1. Первое Тимофею 4:1. Дух же ясно говорит, что в последние времена отступят некоторые от веры, внимая духам обольстителям и учения бесовским. Последнее время Дух Святой говорит, что некоторые отступят от веры. Они будут внимать духе обольстителям и учения бесовским. Вы видите, что все эти искушения, которые мы говорили, даже это доктринальное заблуждение, это все через кого? Через бесы. Бесовским учением. Это бесы насаждают эти учения. Мыслях людей. А люди думают, что я получаю откровение, ни у кого еще нет такого откровения, как моя. Люди хотят быть особенными, они хотят быть сверхдуховными. Что я больше, чем пастора. Вот теперь я уже имею больше откровения, чем пастора. Когда у тебя это мысли возникает, если ты примешь это мысли, ты полностью ты попался. Попался, потому что дьявол тебя уловил, получается. Он начинает тебя отдавать и тянуть дальше. Больше откровения, больше. Это гордость скрытая, это растет такой большой. Сегодня мы закончили с вами прошлую тему. Сегодняшняя тема – это сердце и характер духовного руководителя. Что мы учили сегодня? Опасности и искушения. Наверное, самое серьезное все-таки это, наверное, искушение. Это, наверное, искушение, да? Хорошо, давайте станем на ногу и поговорим с Богом. Закройте свои глаза и поговорите с Богом о том, что вы слышали сегодня. И скажите Ему, чтобы Он работал над вами, чтобы Он изменил вас. Поговорите с Ним, чтобы Он изменил вас. Поговорите с Ним. Аллилуйя. Шаката баба бобо. Господь. Мы благодарим Тебя за эти искушения, за эти опасности. Освободи нас, Господь, укрони нас. Мы молимся. Пасть ни в одной из них во имя Иисуса. Посмотрите, чтобы Бог избавил вас от сексуальных проблем и искушения. Поговорите с Богом, чтобы Он избавил вас и берег вас от искушения денежных. Поговорите с Богом об этом. И поговорите с Богом, чтобы Он избавил вас от искушения гордости и доктринальные. Не говорите, что у меня такие проблемы не может быть. У меня проблемы с сексом, у меня жена есть. Или у меня с деньгами нет, у меня зарплата есть. Не будет, это уже гордость само по себе. Поговорите с Богом, чтобы Бог просто вам помог. И даже если вы думаете, что вы стоите, Библия говорит, тот, кто думает, что он стоит, пускай он смотрит, чтобы не упал. И может быть, вы не делаете, вы не поддерживаете им, вы наоборот толкаете им грехам, вы даже это не замешаете. Но когда вы не поддерживаете хорошие отношения с вашими мужьями дома, вы просто косвенным образом толкаете их на грех. Вы толкаете их на грех. Поэтому поговорите с Богом, каким образом вы можете еще больше помочь вашим супругам, чтобы они могли удаляться от всяких похотей во имя Иисуса.